Ремни, гимназия номер один, город Южно-Сахалинск. Давайте поддержим, пожалуйста, ребят с специфическим юмором. Команда к вам присоедините ремни. сельская группа Селов. Недавно мы выпустили новый альбом. К сожалению, это был альбом «Раскраска». Так что сегодня будет грязная воды провокация. Чего? А, чистой воды импровизация. Ну и какая же группа без музыкальных инструментов? Вот-вот, когда мы задали этот вопрос мэру нашего села, то он ответил, что купит их, когда мы выиграем. Так что встречайте, Настя, сердце Как вы поняли, Настя очень скромный человек. Я хочу, чтобы эта песня, эта песня не кончалась. И поэтому ее инструмент самый тихий. Это гонг. А это наш гипер... гиперактивный Паша. Он любит стучать. И за это был неоднократно бит. А это Платон. У него баритон. Как вы могли заметить, его инструмент саксофон. А это Илья, наш гитарист. В детстве он хотел стать барабанщиком, но Паша забрал у него палочки, и теперь Илья ест руками. А это Никита и Аня, они наши бэк-вокалисты. Поэтому обычно они стоят позади и немного с краю, потому что их не жалко. А это Арина, наш вокал. Как вы могли заметить, она поет неплохо, а очень плохо. Наша группа существует всего лишь два дня. Наш мэр так и сказал. Вчера у подворотня, сегодня здесь, на втором ряду. Но мы подготовились, хоть и не профессионалы. В нашем село не ходят автобусы, но есть единственный трактор Ильи. Так кричит Илья, когда его трактор не заводится. А заводится только Илья. Арина любит балет. Поэтому, когда она на огороде, да это то еще какое то <плес> Ну вот мы наконец и здесь. Но оказалось, когда мы ехали сюда, то забыли Настин Конг. Но это не страшно. Мы взяли кастрюлю. Крышку от кастрюли. Звучание абсолютно такое же наш первый и единственный хит мы создавали по дороге. Вот как это было. Мы надеемся, что наш хит вам понравился. И вы не скажете, Мэр. Встали и ушли. С вами была команда. Пристегните ремни.